Чем полезна солодка? Я вас удивлю, но она полезна не только для органов дыхания, но также и для печени. Глицеризиновая кислота, которая входит в состав солодки, значительно улучшает иммунологический статус больных вирусными гепатитами, обладает гепопротекторным действием, защищает клетки печени и повышает их жизнеспособность. Глицеризиновая кислота солодки способна подавлять размножение вирусов гепатита В и С. И еще американские ученые выявили достоверное снижение печеночных ферментов, таких как АСАД и АЛА, в сыворотке крови при назначении глицеризированной кислоты больным с гепатитом С. Китайская же академия наук представила доклад, в котором говорится о противовоспалительном действии в форме солодки. Также солодка обладает антиоксидантным действием и защищает клетки печени от перекисного окисления липидов. Более подробно рассказ